Всем привет, ребята! И сегодня у нас на моем канале будет видео под названием «Типы людей». Я покажу вам те типы, когда люди чихают, и их будет всего лишь 5, потому что в следующем видео выйдет еще 5 типов чихающих людей. Так что если ты готов, то приступаем к просмотру. Что? Я просто чихнула. Ахи! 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 Ну а на этом видео подошло к концу. Если тебе понравилось это видео, то не забудь поставить палец большой вверх и подписаться на мой канал. А еще, конечно же, напишите в комментариях, к какому типу относитесь вы. А я с вами прощаюсь. Всех люблю, целую, обнимаю. Пока.